начинается Родина. Попели, а то мы едем так вот, а я все любовался, да, природа, и что тут уже груши растут, туда-сюда, осень, поспели. И так вот, я вот, так едем, потихоньку, тихо идет поезд. И смотрю, самолеты вылетели. Раз, девять самолетов. Это как они? Кротес. Да, девять по дальней действия. Это Юнкерсы 88. Это, это департамент А, которые бомбят это самое. И фугасы не сжигают, и бомбы ведь. Я Кабату говорю, сразу Кабат с нами стоит. Он позвонит был ну, это из в состав, младший лейтенант. А командир не дал Потому что не повышается он. Вот так, не, в, в армии вот так где-то запас, запас, Я тоже я дочка мне Сейчас я надо человеку, Надо остановить поезд, передать по цепочке. И в укрытии. я говорю, сейчас будет нас будут нас бомбить. Это я знал еще раньше, до, до Сталинградской битвы, что тогда даже, под Москвой, ну там все это проводили лекции и так далее. И вы знаете, тогда сразу же передали, мы первые сорвались с окнами и так далее, и так далее. И сразу раз пустые. А там, которые думают в этом, в Омске прицепили танки, которые там их изготовляют, эти, такие гордые маленькие их не отцепили. Когда мы еще цепляли, там прогресс стянутый и так далее, и там и другая сторона. Так вот, мы когда мы туда убежали, отошли, нас встречали как, как сразу детей. Эти ну, посредники такие есть, ну там были. старшие лейтенанты, капитаны. Вот так надо людей в Сталинград. А это было, это было 8 августа, 8, даже так, 8, 9 августа 1942 года самая горячая пора, Сталинград весь горел оборонительная как раз так да период. так нет вот горел весь фугасные бомбы зажигательные все одна за одной видели тогда значит, значит они нас встречу видели и потом значит мы только дальше уже мы уже бежали несколько два наверное, в лесу слышим бамбировка где наши эшелон. А потом только мы узнали, что на том месте ничего нету. Уже другую ветку сделали рядом. Там ее нельзя делать, там такие и так далее. И там, где там и так все смешало. Это станция Верхней Липки называется. Но ну, я значит, хочу обратиться, что наша молодежь, вот она, вот, <coughs> она очень, конечно, приятная, всегда они активно встречается с ветеранами. И вот желательно, вот, чтобы они, значит, это сделали, ну, где-то отметили встречу с ветеранами Великой Отечественной войны, которые могут вам помочь, вот, пригласить их, приглашать, вот, в учебные заведения, вот, приглашать и так далее. Они с удовольствием не отказываться не будут. С чего начинается Родина?